Любимый мой город, знакомые лица, где слез и печали не знает душа. Я рада, что мне довелось здесь родиться, родная земля, как же ты хороша. Саратов, ты даришь счастье и радость, любовь и доброту, и полет светлых грез. И в сердце твоем, надеюсь, оставишь той осени сладость, что ветер принес. Мне не забыть бирюзового неба, палящего, знойного, солнца лучи, Поволжье наполнено запахом хлеба, сияние звезд серебристых ночи. Матушка Волга на солнце блестит, золотые церкви купола, и красочным пламенем сердце горит, и кругом идет голова. Музыка, опера, театр, балет, творчество юные дни, много шедевров познал белый свет, талантов зажглись и огни. Пусть, прочитая все эти слова, светом глаза заискрятся, как счастливы те, кто здесь жили, живут, родились, растут и родятся. Город Саратов зеленый, пригожий, пристань студентов, надежда Поволжья, пух тополины, под шепоты волн и колокольный серебряный звон. Красавица Волга раскинулась долго, зовут пароходы куда-то. Лазурное небо, небесные воды, наш солнечный город Саратов. Волжские дали, обрывы и плесы, утром прозрачные звездные росы, хлеба душистого сдобный калач и журавли улетающий плач. Красавица Волга раскинулась долго, зовут пароходы куда-то. Лазурное небо, небесные воды, наш солнечный город Саратов. Мост через Волгу, два города брата, Энгельс налево, на правом Саратов. Поле широкое дальних окраин, где приземлился Юрий Гагарин. Красавица Волга раскинулась долго, зовут пароходы куда-то. Лазурное небо, небесные воды, наш солнечный город Саратов. Все в городе моем в порядке, и на гербе аж 3 стерлядки, и город мой живет без бед 400 последних лет. Пусть отдыхает город мой, Саратов посетим ночной. Мы побываем тут и там, при свете уличных реклам, у цирка небольшой базарчик, и рядом рынок для народа. Строение 1915 года, проспект от рынка и до липок, для пешеходов и улыбок, гуляет там и стар, и млад. Для нас он лучше, чем Арбат. И выхожу я без ошибки на парк с названием Липки. Все парки липами блистали, про них Ильф и Петров писали. В ночи чему-то улыбаясь, на набережную вниз спускаюсь, и замирает в миг сердечко, течет там Волга, наша речка. Это все как дивный сон, в свой Саратов я влюблен. В речку Волга и поля, это все моя земля. Нет прекраснее в мире края, ночь кончается шальная, брошу Волгу я монет, чтоб увидеть вновь рассвет. Солнышку я очень рад, только спит мой город-сад. Я один бреду домой, с добрым утром, город мой. Огней так много золотых, поется старая песня. Давай по городу, друг мой, пройдем сегодня вместе. Вот цирк, а рядом с ним фонтан. Поет нам серенаду, цветет раскидистый каштан и дарит всем прохладу. Консерваторский острый шпиль вонзился в небо прямо, а в липках слышится кадриль. С детьми гуляют мамы. Раскинулся над Волгой мост. На пляж зовет купаться. До вечера мы можем здесь спокойно оставаться. В зеленом парке городском всегда народу много. Любой, кто хочет отдохнуть, найдет сюда дорогу. На свете много городов, больших, красивых, разных, но всех милей Саратов мой, как добрый, светлый праздник. Ты жемчужиной Волги стоишь много лет. В небе клином летят над тобой журавли. Соколовой горы солнце дарит свой свет. Над волнами парус белеет вдали. Очень много на свете больших городов, но не стали милее для сердца они. Светят золотом ярким,
сквозь призму годов мой Саратов, твои золотые огни чистым звоном играют гармонии меха, и богаты столы калачами большими, и стоит русский город года и века, освещая наш берег огнями своими. Всякий раз, возвращаясь на берег родной, из далеких краев, где бы не были долго, знаем, ждут нас всегда по приезду домой твой Саратов, огни и просторная Волга. Здесь прошли наши юности светлые дни, здесь остались мечты, здесь мы стали взрослее. Как бы ни было трудно, а дома вдали, вспоминая свой край, становилось теплее. Процветай, мой Саратов, и славься века. Твои песни, мотив навсегда будет с нами, как просторное небо, и Волга-река, и твой сказочный вид с золотыми огнями. Родина Россия, и ты имя каждому расскажет о своем, в золоте полей, озерной стыне, о любимом городе родном. Край мой, солнцем выжженный до соли, волны Волги, степь, полынь, ковыль, там за кромкой горизонтом вскоре дремлет синих перелестков стынь. Только мне всего роднее юный и старинный, стройный не раз мой Саратов, солнечный и шумный волжский город, где я родилась. Трудовой и праздничной порою, заводским разбуженным гудком, город институтов и студентов, весь знакомый, пройденный пешком. Новостройки, даже в центре самом, столько зданий намечает план, поднимают головы кварталы там, где сунет нос подъемный кран. Улочки с дневными фонарями, как мне дорог тихий ваш уют, с маленькими серыми домами, где мои товарищи живут. Саратов, Саратау, желтая гора, давным-давно тебя так окрестили, и где б ни жили наши земляки, мы верим, что они свой город не забыли. Все помнят площадь, Кировский район и тот вокзал, что их всегда встречает, и Волгу с ласковой волной, которая, как мать их ласково, качает. Живи, наш милый город, расцветай, и с каждым годом становись моложе, а чтоб тебе еще красивее быть, все силы мы для этого приложим. Посадим парки, скверы и сады, все площади украсим и цветами, и пригласим к нам множество гостей, твой юбилей отметить вместе с нами. Русский город на матушке Волги, весь сиреневой пени весной, расцветает в Поволжье раздольно мой Саратов. Мой город родной, институты, театры, музеи, в окружении светлых церквей продолжается поступь столетий, от начала до нынешних дней. Не забудем на Волге закаты, плеск волны в тишине причал, как на фронт уходили солдаты, как Саратов бойцов провожал. Есть обиды, пожары и войны, русский дух, сохраненный в церквях, возвратились не все наши войны, но Саратов остался в веках. Вот наступят весенние ночи, город будет сиренью дышать, и девчонки опять, между прочим, всем парням будут спать не давать. Пусть всегда пахнет хлебом Поволжье, рыбой полнится Волга река, пусть стоит русский город Саратов на века, на века, на века. Саратов, Волга плещет волной, Саратов расцветает весной, Саратов, Соколовой горы, голос предков летит над тобой.